Выбранных? Да. За Ключка. За ключка. Да. Ну, Аргументировать за, надо? За Владимира Ключина, да. да. За Владимира Ключина, Да. За Владимира да? да. А, почему? Просто личная приязнь к нему, симпатия. Так? Нет, просто... Потом, да? Нет аргумента, просто за него. Здравствуйте. Да. Здравствуйте. Вот, за Петра Порошенко. А потому что он потрясающий экономист, потому что он э, прагматик, и он свои заводы даже э, за Владимира Кличка тоже бы, то есть нет, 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 за Виталия Владимира Кличка Кличко нет, это за Виталия. Но я думаю, Виталий достоин, возможно, и более другой должности. Ну вот не вижу, не вижу кандидатуры совершенно. Никто не нравится, честно говоря. Никто, Никто. из мэров, да? Ну вот на сегодняшний день, наверное, более всего я бы доверяла Порошенко. На пост мэра города Киева. Владимир Кличко. Владимир Кличко. Да, да, да. Я бы за Порошенко. За Порошенко. А почему? Почему? Потому что я думаю, создав такую. Во-первых, мне понравилось, когда не стало кондитерской фабрики Карла Маркса. Он создал империю Рошен. Это очень хорошие конфеты. Люди стараются все-таки до сегодняшнего дня брать торты, рошеновские конфеты, в отличие от других Хотя они немножко дороже, но они все-таки действительно этот. Во-вторых, я видела, которые, значит, детские площадки, которые он построил вот в железнодорожном районе. Виталия Клычка, извиняюсь. Виталия. Виталия. да, да, да. Виталия. по я працював. Омельченко Олександр Олександрович, але він уже, мабуть, и не погодится на эту посаду. Звичайно, керівник міста повинен бути Уособлювати в собі і політика, і дуже хорошого менеджера, і дуже гарного господарника, і досить таки неординарною бути особистістю, незручною для центральної влади. Це однозначно. О, я не знаю фамілії. але че, який вже який вміє працювати, і знає, як це діляться. Я вижу. Скажите, за кого бы вы ну, естественно за Попова. за Попова. Естественно. Ну, потому что мне нравится, когда человек делает дело и видны результаты его работы. Что-то может не получаться, но главное намерение и главное потенциал это делать. И я этого это вижу и чувствую, что это возможно.